Кораблик. Кораблик. Это машинка. Это самолетик. Ой, как красиво. Нам теперь осталось их раскрасить, и будет вообще класс. Да. Сейчас я пойду за красками найду. Так, что у нас тут? Шины. Шины. Еще стекла будут черные. А задняя будет синяя. Розовенький. Так, давай, бери машинку, клади ее сверху на магнитик. Так, Теперь самолетик. и Чуть не вляпался в глаз. Машинка едет по полю. еще что у нас есть? И сейчас прилетит самолетик.